здравствуйте вам люди говорят присаживаясь кресла перед вами я за советом к вам пришел чтобы жилось как в общем надо вот я бумаги положил на стол и кратко объяснил зачем пришел и получил ответ я поняла вашу проблему мы разрешим услышал я Сегодня или завтра позвоню, я по-домашнему. И все вам поясню. Чтоб не ходили. По кабинетам вы в очередях здоровье сберегли. И вот пример. Простой здесь на селе. Ее своею называют, как в семье. И в таинство. Житейские всегда. Здесь посвящают многие года. Она история позабытых наших лет. И как живет сама, для нас один секрет, возможно, горечь, о личностных проблем. Она не в силах оглашать на целый свет. Своим лицом улыбку создает. Вот так и на работе все живет. Среди нас ее. Не лицезреем, грустинкой губ, так будем рады за народных наших слуг. Добрым словом улыбку красишь, Добрым делом весь день озаришь. Даже в будни с тобой не праздник, Хоть порою молчишь, да молчишь, И опять твои заботы От беды меня спасут. Красоту уносят в поле, Доброту не унесут ла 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 Красоту носит Бог Доброту несут Словно вовсе не знаешь покоя Силы все отдаешь для людей И встречались с твоей добротою Становлюсь я добрее, все добрее, Ничего, что не погоды, Наши лица обожгут, Красоту уносят боги, Доброту не унесут, Ла -ла -ла. Без нее мы немного стоим, Без нее не прожить нам и дня Стало самой большой красотой Доброта для меня, доброта С нею легче и И тревоги отойдут Красоту уносят годы Доброту не уносят E as preocupações se despedirão A beleza que os anos passam A bondade, e o sonho